Сейчас мы видим временное укрепление курса национальной валюты. К сожалению, в последнее время гривна приобрела очень такой ярко выраженный характер латиноамериканской валюты. Да? То есть, что это значит? Мы превращаемся в, наша экономика превращается в очень простую модель. Это сырье плюс люди, которые работают за границей, которые высылают свои деньги в Украину. Ну, это такая, скажем, мексиканская модель экономики. То есть с одной стороны мы получаем э, экспортную выручку от продажи там, зерна, подсолнечного масла, ну, то есть простых сельскохозяйственных товаров. С другой стороны значительную часть нашего платежного баланса составляют именно трансферты, которые идут из-за границы от тех людей, которые выехали в свое время за рубеж и там работают. У нас нет промышленности, точнее уже почти нет промышленности, которая раньше выравнивала этот, этот курсовой тренд. То есть мы теперь перешли вот к такой, скажем так, зарубичанской сырьевой модели экономики. В эти, в, эта модель она будет все время а, работать вот с такими спадами, подъемами. То есть, условно говоря, когда продается урожай, идет экс, приток экспортной выручки, а, курс гривны будет укрепляться. Потом, когда начинается новый деловой цикл активности, закупка а, энергоресурсов, к зимнему периоду, курс гривни будет падать, и эти циклы они будут повторяться из года в год. То есть у нас нет промышленности и, и других сегментов экономики, которые могли, могли выпрямлять этот курсовый тренд и делать его более, скажем так, мягким, более плавным. Поэтому сейчас, когда наши экспортеры которые возвращают экспортную выручку для того, чтобы профинансировать пассивные работы, они, за счет этого гривна временно укрепилась. Летом, возможно, будет период такого курсового затишья, а осенью опять начнется девальвационный, девальвационный тренд. Я думаю, что если осенью 2017, зимой 2018 мы будем видеть курс примерно 30, то это будет такой оптимистический сценарий.